Привет, друзья, подписчики моего канала, просто зрители. Сегодня хочу поделиться с вами рецептом очень вкусных, сочных рыбных котлет. Котлеты мы будем готовить без сала, без молока, без размоченной в молоке булочки, без яйца, без всего. Кто-то по религиозным соображениям свинину не ест, кто-то любит поэкспериментировать, друзья. Это видео для вас. Я думаю, вам будет интересно и полезно. И вкусно, самое главное. Друзья, фарш я накрутил, здесь у меня преимущественно щука. Как разделал и крутил фарш, есть видео на канале. Я вам ссылочку оставлю в первом закрепленном комментарии. Кому интересно, заходите, посмотрите. Но мы продолжаем. Фарш у меня щучий. Преимущественно здесь щука и жерик такой сборный. Но это не суть важно. Фарш рыбный, друзья. Я его накрутил и заморозил. Вчера с вечера достал колобок и разморозил. Он практически ледяной еще. Вон, видите, сейчас я вам покажу. В середине еще даже не разморозился как следует лед. Что надо сделать сейчас? Когда вы делаете фарш и сразу не планируете готовить из него что-то там, котлеты, там пельмени лепить или что, никогда не добавляйте в фарш ни лук, ни соль, ни чеснок, никакие специи. Вот фарш на раз перекрутили, в пакете по колобкам разделили и в пакеты, и в морозилку. Когда нужно готовить, уже можно дальше будет продолжать. Сейчас вот этот фарш, здесь у меня примерно плюс-минус килограмм округляем. На килограмм фарша я возьму такую большую довольно-таки луковицу. Сейчас фарш, лук перекручу на мясорубке. Фарш прокручиваю второй раз. Рыбу разделывал, костей в нем практически нету, но рыбный фарш я вам рекомендую, друзья, проворачивайте 2 раза. И вот именно для этого варианта приготовления котлет нужно провернуть 2 раза, чтобы он был максимально мелкий. И когда он такой подмерзший еще, да, его очень хорошо проворачивать. И даже если у вас фарш из какой-то мелкой костлявой рыбы, 2 раза провернете, все будет нормально. Сейчас я его крутану с луком, и мы продолжим. Будет интересный, необычный рецепт. Друзья, но фарш должен быть холодный, максимально холодный. Это важный момент. Чуть позже я поясню почему. Итак, друзья, продолжаем. Смотрите, фарш во 2-й раз прокрутил. Вот такой отличный фарш получился. Но он, видите, сухой. Если жарить просто котлеты вот так, без добавления сала, то они будут сухие и не очень вкусные, скажем так. Так, лук вместе с соком от лука высыпаем сюда. Далее такую добрую щепотку соли. Потом попробуем, если еще досолим. Лучше сначала не досолить. Но соль нужна для того, чтобы у нас начался химическая реакция, эмульгация. Дальше. Черный перец по вкусу. Я свежемолотый делаю. Вы какой любите. Можете сухой из пачки взять. Не принципиально. Тоже все это дело по вкусу. Ну, я вот, наверное, чайную ложку возьму. Будет достаточно. Сейчас быстренько его растолку. Специи вообще предпочитаем покупать в зернах и самому толочь, да, они более ароматные. Черный перец пошел. Друзья, далее, вот на этом этапе, все делают примерно то же самое, да. Потом люди замачивают булочку в молоке, кто-то в воде булку белую замачивает, потом белый хлеб, потом крутят сюда свиное сало для жирности, добавляют яйцо, чтобы котлеты не разваривались, когда будем жарить, и их жарят. Я же пойду другим путем. Для жирности мы берем, не реклама, просто растительное масло, любое, без запаха. На 1 килограмм ориентировочно, вот возьмем 5 столовых ложек растительного масла. 3, 4, 5. Оно нам даст жирность небольшую, но она, сейчас расскажу. Этому рыбному фаршу, для того, чтобы отбить запах рыбы у котлет, мы добавим чайную ложку меда. Мед очень хорошо отбивает рыбный запах, и котлеты ваши будут гораздо вкуснее. Он тут как усилитель вкуса, как дополнительный ароматизатор. Вы его отдельно не почувствуете, но все, вкупе, да, вместе будет очень классно. Начинаем все это дело, друзья, вымешивать. Вот видите, фарш такой рыхлый, рассыпчатый пока, но сейчас будет происходить очень интересная метаморфоза с ним. Фарш должен быть холодный, повторюсь, для того, чтобы эмульгация происходила гораздо быстрее и потребовалось намного меньше времени для вымешивания фарша. Смотрите, размешали фарш. Теперь берем просто обычную холодную воду, максимально холодную, и сначала добавляем 1/3 стакана и начинаем месить. Сначала, видите, кажется, фарш что жидкий стал, но месим и увидите, что будет. Друзья, замешивать фарш, вымешивать, не замешивать, а вымешивать фарш нужно долго, минут хотя бы 5, потом посмотрим. Друзья, прошла буквально минута, и смотрите, сначала жидкий фарш стал опять
снова очень и очень густым. Он уже липнет к рукам, он отлично формуется, но это значит, что нужно добавить в него еще воды. Ну, вот стакан, вот чуть-чуть еще добавляю. И снова вымешиваем. Мешать, в принципе, не сложно, но единственное, что мерзнет нехило так рука. Рекомендую одеть тряпочную перчатку, а сверху резиновую перчатку. И мешаем, мешаем и мешаем. Сейчас еще минутку помешаю и покажу, что получилось. Фу, друзья, вот маленько устал уже. Еще минута. Вся вода впиталась в фарш. И фарш все равно еще густой, друзья. Добавляем еще воды. Стакан уже я сюда замешал. И я так чувствую, что надо будет еще добавлять воды. Сейчас вымешаю и посмотрю. Друзья, смотрите, влил уже стакан, но фарш все еще густой. Воды еще недостаточно. Вот еще налил еще один стакан воды. Выливаем полстакана. Ну, не пол, сколько, 1/3 стакана. Потом посмотрим, снова мешаем. Лучше постепенно вливать, добавить всегда можно. Вот убрать потом будет сложнее. Мешаем, вроде кажется жидковатый, но вы мешайте, не сдавайтесь. И увидите, что будет. Вода с растительным маслом и холодным фаршем, солью, как бы сказать, ну типа эмульсии получается какой-то. И оно эмульгирует. Ну это я так называю, можно, это возможно, это по-другому как-то процесс называется. Если кто-то знает, напишите в комментариях. Еще фарш, все еще густой. Добавляем полстакана. И снова мешаем. Все, друзья, достаточно воды. Вот, я вылил, получается, 1,5 стакана воды. Смотрите, что получилось из фарша. Он, видите, как такой, как желеобразный стал. Как плотное такое, тугое желе. Сейчас я еще пару минут его помешаю. Короче, друзья, в общей сложности засек, вымешивал я фарш 7 минут. Сейчас еще помешаю и будем жарить. Я покажу как. Минутку. Так, друзья, в процессе вымешивания попробуйте фарш. Просто кусочек лизните. Соли маловато. Добавляем соли по вкусу. Ну, кому-то может и не надо добавлять, но мне мало соли. И снова мешаем. Мешаем, мешаем, мешаем и мешаем. У меня, друзья, есть планетарный миксер. Вон я даже приготовил. Ну, специально не стал им пользоваться, чтобы показать вам все этапы приготовления. Вот именно вручную. Закиньте все это дело в планетарный миксер, там все размешается и будет намного быстрее, намного проще, однозначно. Но в деревне это делают все вручную. Рецепт этот мне показала старая женщина, ульчанка. Катя ее звали. Не знаю, жива она, нет. Давно вот там уже у них не было в гостях. Так, смотрите, друзья, вот консистенция фарша. Отлично. И вот, видите, то, что нужно. Все, берем сейчас сковороду, нагреваем и будем жарить котлеты. Так, друзья, после того, как фарш готов, берем какую-нибудь емкость, я взял кастрюльку, наливаем воды. Здесь у меня мука обычная. Панировка может быть, друзья, любая, какая вам нравится. Можно котлетки обвалять в яйце и обмакнуть, ну, сначала макнуть в яйцо взбитое, а потом в геркулесовых хлопьях обвалять и поджарить. Очень вкусные рыбные котлеты получаются с геркулесовыми хлопьями вот в обвалке. Сухари, кукурузная мука, любая. Я показываю базовый вариант, самый простой. И самый обычный, тот, который используется вот в деревнях, у нас в низовьях. Воду можно заменить бульоном, куриным, говяжьим, свиным. Вкус будет у котлет маленько поинтереснее. Ну все, погнали дальше. Лепим котлетки. Ну, смотри на этот фарш. И он такой. Пум-пум-пум. Слепили котлетку, обваляли ее в муке. Ничего не разваливается, а замечательно держит форму. Сразу вот у меня на сковородку, наверное, штук 7-8 их войдет. Сейчас их налеплю. Вот таких котлет предварительно. А потом будем жарить. И в воде руки смачиваем, тогда фарш не будет прилипать у вас к рукам. Вот правильный фарш должен быть вот такой. Как желе, такое плотное. Котлетки, кто какие любите побольше, делайте побольше. Любите маленькие, кругленькие, дети любят. Делайте маленькие, круглые. Форму, в принципе, особого значения не имеет. Я делаю вот примерно вот такие. Ну, чтобы 2 котлетки съел с толченкой, с картошечкой, с пюрешкой. И наелся. Друзья, также в эти котлетки можно вот так вот лепешечку сделали, кусочек сливочного масла положили, закрыли. Очень вкусно. Грибы с луком обжарили, внутрь запихнули. Кусочек сыра. До вариантов масс. Пробуйте, экспериментируйте. Это очень вкусно. Рыбные котлетки ничуть не хуже, чем мясные. Мясные как бы знакомы всем, а вот рыбные, хорошо приготовлено, это настоящая вкуснятина, деликатес. Так, друзья, все, я думаю, как лепить понятно. Сейчас я подготовлю все, весь фарш слеплю на заготовки и будем жарить. Так, друзья, все, котлетки сформированы. Перебираемся к сковороде, нагреваем сковороду, наливаем в нее масло,
Как жарить? Да точно так же, как жарим рыбу. Сейчас все покажу, расскажу. Масло наливаем нормально так. Сейчас оно нагреется. Убавлю чуть-чуть газ. У меня тут воковская комфорка. Очень свирепая. Сильный огонь под сковородой нам не нужен, чтобы котлеты хорошо пропеклись, прожарились внутри. Ну и слабый огонь тоже не нужен, потому что они сразу корочка не схватится, они не запечатаются. Вот хорошо разогретое масло. Сейчас еще минутку подождем, чтобы оно прям прокалилось. Вот, масло разогрелось, и закидываем наши котлетки. Эх, красота. Маленько кривоватые, разнокалиберные получились, но ничего. На вкус форма не влияет. Все вручную, хендмейд, так что. Так, ну и вот, маленько фарша на последнее не хватило. О, в аккурат. Все, друзья, обжариваем на огне чуть-чуть выше среднего, до золотистой корочки. Вот, друзья, запах пошел, блин, запахло вкусно. Прям реально вкусно пахнет. Друзья, еще такой важный момент. Ни рыбу, ни котлеты 2 раза переворачивать нельзя. Вот смотрите, одна сторона сейчас поджарится, запечатается, перевернем. Опа, что-то нам не понравилось, как бы недожаренная сторона. Раз, еще раз перевернули. Друзья, когда вы делаете вот так вот, по несколько раз переворачиваете жареное на жареное, начинает этот жир, масло, в котором жарятся котлеты, впитываться в котлеты. И получается не пропитано вот этим вот не очень полезным маслом. Не надо этого делать. Просто приподнимите, вот видите, краешек подрумянивается, приподнимите котлетку. Посмотрите, маловато, еще пусть чуть-чуть еще подрумянится. И опустите. А вот перевернуть, поджарить эту сторону, потом перевернуть еще раз дожарить, вот этого делать не стоит. Нельзя 2 раза жарить одно и то же. Да, друзья, котлетки лежат у меня не на столе, а на куске пленки. Очень удобно, можно подвинуть, если мешает. И меньше потом убирать. А то скажете, на столе наляпал. Нет. Так, мы переходим к котлеткам. Смотрите, вот видите, некоторые из них уже подрумянились. Давайте их начнем переворачивать. Это вот еще бледная. Пусть зажаривается. Так, друзья, когда вот первая сторона поджарилась, теперь котлеты можно переворачивать. Вот. Видите, перевернули. И теперь самое время накрыть их крышкой. Потому что щучий фарш, рыбий фарш, он более плотный, чем мясной. И мясной можно есть не прожаренный фарш, это нормально, да? А вот рыбий ни в коем случае. И нужно, чтобы они хорошо пропарились. Для этого просто накрываем все это дело крышкой. Газ чуть-чуть еще убавим. Потом добавим, но я покажу чуть позже. Вот рыбу жарим точно так же. Одну сторону поджарили, она запечаталась. Перевернули, накрыли крышкой и убавили газ, чтобы рыба хорошо пропарилась как следует. А потом, когда крышку откроем, и после 10 минут добавим газ, все дело обсохнет и будет как. Сейчас я все покажу. Так, друзья, ну, минуты, наверное, 3-4 котлеты жарились. Теперь их нужно открыть крышку и маленечко, чтобы они просто подсохли сверху, чтобы корочка была хрустящая и вкусная. Еще 2 минутки буквально доводим. О, все супер. И вот сейчас некоторые взяли бы и перевернули, чтобы они подрумянились. Нет, лучше пускай они будут маленько бледные, вот некоторые котлетки, да. Но переворачивать мы их не будем, потому что если это сделать, она напитывается жиром, и она будет жирная сверху. Не хрустящая такая вот. А, сейчас она не слышно на микрофон. Сейчас я дожарю, покажу все. Еще 2 минутки и снимаем. Сейчас следующую партию дожарю. Итак, друзья, все готово. Давайте же посмотрим, ради чего все это было. Ну, во-первых, я еще руками, руки чистые, так что смотрите на это. Ай-яй-яй-яй, запах пошел. Аромат. Я не знаю, видно будет, нет? Как вам? У меня нет слов, друзья. Это надо пробовать. Друзья, это изумительно вкусные котлеты. Ну, то, что они сочные, вы уже поняли. На вкус нежные. Нету никакого постороннего рыбного запаха. Да, они рыбные, но они не пахнут сырой рыбой. Знаете, некоторые делают котлеты, крутят фарш, не снимая кожу с рыбы. Да, это имеет место быть. Но на коже остается слизь, а слизь это белок, а белок, он дает неприятный запах. Мне не нравятся котлеты с кожей. В предыдущем видео писали, где я делал фарш, почему я не с кожей кручу.
рыбный запах от кожи, жир под кожей, вот это, короче, не мой вариант. Вот, я знаю, друзья, что меня смотрят настоящие профессиональные повара. Я когда пару раз пробовал фиш-бургер, ну, бургер с рыбной котлетой, такой честно вам скажу, друзья, подошва. Вообще, вот приготовьте фарш из простой щуки, вот по этому рецепту, и ваши бургеры будут на расхват. Смотрите, видите? Горячую вот такую котлету, хорошую вкусную булку запихнуть. Какой-нибудь соус там придумайте, любой. Даже мазик с майонезом. Майонез с чили там каким-нибудь или кетчупом. Соленый огурчик, помидорка. Друзья, да и ваши бургеры будут уходить, в очередь за ними будут стоять. Котлетка изумительная. Друзья, ну а те, кто любит кушать дома, они в кафешках и ресторанах, любят баловать своих близких, родных какими-то вкусняшками, однозначно, друзья, рекомендую, попробуйте, приготовьте. Рецепт очень простой, ничего лишнего нету. Но вкус изумительный, сочность офигенная. Просто хорошо вымешивайте фарш. Соблюдайте правила, фарш должен быть холодный, желательно ледяной. Вода должна быть тоже максимально холодной, можно прям даже со льдом подливать ее. Можно заменить воду бульоном, тоже, но также холодным. И все. Единственный, друзья, недостаток, что, как, это даже сказать, не недостаток, а просто имейте в виду, что эти котлеты нужно кушать, пока они горячие, пока они вот сочные, пышные. Ну, видите, все. Ой, фарш такой, как... Они обалденные. Блин, капает, ладно, без повода ляпал. Пробуйте, уверен, вам понравится. Но если вы, допустим, наготовили эти котлеты, я вот, знаете, как зимой я с мороза начнулся, я делаю их много. Где-то 50-60 котлет сразу делаю, обжариваю и закидываю на балкон, на мороз. И они у меня в железном баке стоят вместе с пельменями, варениками, там, ну, заготовки на зиму. Захотели там по-быстренькому что-то перекусить, надо вам приготовить. Сварили там рожки, сварили толченку, сделали. Ложку муки в сковороде обжарили с луком, с морковкой, томатной пастой. Воды добавили, получился подлив с лучком, с перчиком. Кинули туда 2-3 котлетки, прокипятили. Получается изумительно, как свежие. Фарш с луком хранить готовый фарш, перемолотый с луком, там, с специями, хранить в морозилке нельзя. Лук перемерзает и получается, пахнет такой неприятный запах у них. А когда лук уже готовый, в готовых котлетах замораживается, он никак на вкус это не влияет, запах все остается. В соусе прокипятили в подливе и подавайте готовые котлеты. Пришли гости, быстренько бацам, за 15 минут у вас готовый стол. Все, удобно, быстро и очень вкусно. Все, друзья, на этом заканчиваю это видео. Надеюсь, оно было вам интересным и полезным. Если так, то пишите в комментариях. Спасибо. Более чем достаточно. Все, друзья, кому понравился ролик, ставьте пальцы вверх. Кому не понравился, ставьте пальцы вниз обязательно. Огромное, друзья, всем спасибо, кто пишет свои комментарии. Делится кто-то своими рецептами. Друзья, сейчас маленького времени мало, но обязательно все приготовлю. По вашим рецептам будет отдельное видео, отдельный плейлист. Все, друзья, на этом заканчиваю. Всем спасибо, что смотрели до конца. Всем до встречи и всем пока. И кто досмотрел до этого момента, друзья, следующее видео будет про приготовление малосольного симужнего сазана. Такого еще вы не видели. Так что подписывайтесь, нажимайте колокольчик, ничего не пропустите. Все, я пошел готовить сазана, солить.